Здравствуйте, все любители домашнего ремонта. Я отношусь к категории экономных автопользователей, поэтому решил отремонтировать коробку передач собственными силами. Обнаружив, скажем так, проблему, она проявилась в том, что загудел подшипник на хвостовике. Я решил разобрать саму коробку, чтобы поменять самостоятельно подшипник, ну, соответственно, все сальнички, которые там находятся на хвостовичках. И столкнулся с таким, скажем так, с такой особенностью разбора этой коробки. Коробка от автомобиля Mercedes Sprinter 96 года, коробка механическая, объем автомобиля двигателя 2.9. Я думаю, что мой опыт будет кому-то полезен, поэтому вот делюсь. В чем нюансы оказались? Вскрыть коробку простым способом, отвернув все эти болты по периметру этой крышки, мне не удалось сразу. В чем оказался нюанс? Нюанс оказался в том, что рычаг переключения передач, вот он, сам рычаг, все кулисы, которые ведут от него, находятся внутри самой коробки. То есть нужно было освободить кулисы, которые мешали свободному открытию коробки. Каким образом это делается? Производитель предусмотрел все для нашего удобства. Вот, скажем так, есть специальные такие отверстия сбоку. Вот они находятся здесь. Здесь вот удобнее. Сбоку этого рычага. Отвернув рычаг в сторону, зафиксировать его необходимо чем-то, какой-то скобой металлической, чтобы она не выскакивала. Таким образом мы отводим кулисочки в свободное движение, и они, скажем так, отпускают всю эту внутряночку, чтобы ее спокойно можно было так достать. То есть коробку мы раскалываем таким образом на две части. Разбирать ее нужно в другом положении, потому что вот в этой части находится вся внутренность. Все валы, которые вращаются внутри, они держатся вот в этой части. Поэтому для удобства лучше, скажем, вот эту крышку снимать вверх. То есть наоборот. Ну, так я поставил, чтобы удобнее было снимать для меня. Еще держит коробку, помимо этих болтов, вот эти вот два болтика, которые держат вал задней, скажем, задней скорости. Он тоже имеет особенность. Если его открывать в таком виде, он просто упадет вниз, поэтому лучше перевернуть. Ну вот мы что делаем? Мы фиксируем рычаг, откручиваем вот эти болты, в разобранном виде все это делается, ну, то есть в снятом виде. Откручиваем эти болты, освобождаем все, и она спокойненько достается. Вот этих две особенности, которые держат внутри эту коробку и не дают раскрыться ее, отвернув лишь эти болты. Какие еще нюансы? Ну, естественно, все сальники после съема необходимо поменять. Это однозначно. Стоит они недорого. Что еще? Подшипник. Подшипник выпрессовывать дело оказалось достаточно трудоемкое, поэтому пришлось его выпрессовывать гидравлическим домкратом на специальной станине, которая чудесным образом у меня оказалась под рукой. Ну, в общем, да, лучше это делать таким способом. Станины запрессовывать и выпрессовывать, потому что там дикие нагрузки необходимы и плавные движения, чтобы не сломать и ни в коем случае не вывернуть, ну, то есть не повредить сам корпус. Он сделан из какого-то силумина или алюминия, это такой достаточно ломкий материал. И чтобы достать изнутри, скажем, этот вал, нужно, прежде чем выпрессовывать, достать все хомутики, которые находятся под сальником. И там изнутри, ну, тоже операция достаточно трудоемкая, но если это не сделать, то можно повредить крышку коробки. Вот и все нюансы. Надеюсь, мой опыт кому-то будет полезен. Удачи вам в вашем ремонте.